Кот и лиса. Жил-был мужик. У этого мужика был кот, только такой баловник, что беда. Надоел он до смерти. Вот мужик думал, взял кота, посадил в мешок и понес в лес. Принес и бросил его в лесу, пускай пропадает. Кот ходил и набрел на избушку. Залез на чердак и полеживает себе. А захочет есть, пойдет в лес, птичек, мышей наловит. Наестся досыта и опять на чердак, и горя ему мало. Вот пошел кот гулять, а навстречу ему лиса. Увидала кота и дивится. «Сколько лет живу в лесу, такого зверя не видывала». Поклонилась лиса коту и спрашивает. «Скажись, добрый молодец, кто ты таков? Как ты сюда зашел и как тебя по имени величать?» А кот вскинул шерсть и отвечает. «Зовут меня Котофей Иванович. Я из сибирских лесов, прислан к вам воеводой». «Ах, Котофей Иванович», — говорит лиса, «не знала я про тебя, не ведала. Ну, пойдем же ко мне в гости». Кот пошел к лисице. Она привела его в свою нору и стала почивать разной дичинкой, а сама все спрашивает. «Котофей Иванович, женат ты или холост?» «Холост». «И я лисица-девица, возьми меня замуж». Кот согласился, и начался у них пир до веселья. На другой день отправилась лиса добывать припасов, а кот остался дома. Бегала лиса и поймала утку. Несет домой, а навстречу ей волк. «Стой, лиса, отдай утку!» «Нет, не отдам». «Ну, я сам отниму». «А я скажу Котофею Ивановичу, он тебя смерти предаст». «А кто такой Котофей Иванович?» «Разве ты не слыхал? К нам из сибирских лесов прислан воеводой Котофей Иванович. Я раньше была лисица-девица, а теперь нашего воеводы жена». «Нет, не слыхал, Лизавета Ивановна. А как бы мне на него посмотреть?» «О, Котофей Иванович у меня такой сердитый. Кто ему не по нраву придется, сейчас съест. Ты приготовь барана, да принеси ему на поклон. Барана-то положи на видное место, а сам схоронись, чтобы кот тебя не увидал, а то, брат, тебе туго придется». Волк побежал за бараном, а лиса — домой. Идет лиса, и повстречался ей медведь. «Стой, лиса, кому утку несешь? Отдай мне!» «Ступай-ка ты, медведь, по добру, по здорову, а то скажу Котофею Ивановичу, он тебя смерти предаст». «А кто такой Котофей Иванович?» «А который прислан к нам из сибирских лесов воеводою. Я раньше была лисица-девица, а теперь нашего воеводы, Котофея Ивановича, жена». «А нельзя ли посмотреть его, Лизавета Ивановна?» «О, Котофей Иванович у меня такой сердитый. Кто ему не приглянется, сейчас съест. Ты ступай, приготовь быка, да принеси ему на поклон. Да смотри, быка-то положи на видное место, а сам схоронись, чтобы Котофей Иванович тебя не увидал, а то тебе туго придется». Медведь пошел за быком, а лиса домой. Вот принес волк барана, ободрал шкуру и стоит раздумывает. Смотрит, медведь лезет с быком. «Здравствуй, Михаил Иванович!» «Здравствуй, брат Леван! Что, не видал лисицы с мужем?» «Нет, Михаил Иванович, сам их дожидаю». «А ты сходи-ка к ним, позови», — говорит медведь волку. «Нет, не пойду, Михаил Иванович, я неповоротлив, ты лучше иди». «Нет, не пойду, брат Леван, я мохнат, косолап, куда мне?» Вдруг, откуда ни возьмись, бежит заяц. Волк и медведь как закричат на него. «Поди сюда, косой!» Заяц так и присел, уши поджал. «Ты, заяц, поворотлив и на ногу скор, сбегай к лисе, скажи, что медведь Михаил Иванович с братом Леваном Ивановичем давно уже готовы, ждут тебя де с мужем, с Котофеем Ивановичем, хотят поклониться баранам да быком».
Заяц спустился к лисе во всю прыть, а медведь и волк стали думать, где бы им спрятаться. Медведь говорит: «Я полезу на сосну». А волк ему говорит: «А я куда денусь? Ведь я на дерево не взберусь. Схорони меня куда-нибудь». Медведь спрятал волка в кустах, завалил сухими листьями, а сам влез на сосну, на самую макушку, и поглядывает, не идет ли Котофей Иванович с лисой. Заяц меж тем прибежал к лисицыной норе. Медведь Михаил Иванович с волком Леваном Ивановичем прислали сказать, что они давно ждут тебя с мужем, хотят поклониться вам быком да бараном. «Ступай, косой, сейчас будем». Вот и пошли кот с лисою. Медведь увидел их и говорит волку: «Какой же воевода-то Котофей Иванович маленький!» Кот сейчас же кинулся на быка, шерсть взъерошил, начал рвать мясо и зубами, и лапами, а сам мурчит, будто сердится. Мау, мау. Медведь опять говорит волку: «Невелик да прожорлив. Нам 4 не съесть, а ему одному мало. Пожалуй, он и до нас доберется». Захотелось и волку посмотреть на Котофея Ивановича, да сквозь листья не видать. И начал волк потихоньку разгребать листья. Кот услыхал, что листья шевелятся. Подумал, что это мышь. Да как кинется, и прямо волку в морду вцепился когтями. Волк перепугался, вскочил и давай утекать. А кот сам испугался и полез на дерево, где сидел медведь. «Ну, — думает медведь, — увидел он меня». Слезать-то было некогда. Вот медведь как шмякнется с дерева обземь, все печёнки отбил, вскочил да наутёк. А лисица вслед кричит: «Бегите, бегите! Как бы он вас ни задрал!» С той поры все звери стали кота бояться, а кот с лисой запаслись на всю зиму мясом и стали жить да поживать. И теперь живут.